Показываю, как играть вступление песни «Стук» группы «Кино», как это делал Цой. Не забудь подписаться. Табы на экране, играем очень медленно. Раз, и два, и три, и четыре, и раз, и два, и три, и четыре, и раз, и два, и три, и четыре, и раз, и два, и три, и четыре, и... Обязательно играй подсчет, иначе не получится правильный ритм. Теперь осталось сыграть просто немного быстрее.